Ну, ранение получил э, при обстреле э, наших позиций. Вообще начался обстрел, сначала минометкой работали, ну, что-то мощное, не знаю, похоже больше на минометку. Но до наших позиций было так далековато. Потом после этого несколько раз стрельнули, похоже было, не знаю, либо БМП, либо СПГ, у них просто выстрелы, похоже. Мы оставались, продолжали вести наблюдение. То есть еще в мое время было находиться на посту. Я им, там еще один. Потом они продолжили стрелять осколочными гранатами. Ну вот уже начали накрывать практически весь наш пост. Вот эта осколочная граната взорвалась в воздухе. И, и либо срикошетила, либо вот, не знаю, в общем, каким образом попала мне в голову. Ну это примерно 8.20 было сегодня. Ну, утро. 8.20 утра. НБС ну, помог мне вот выйти. Он сопроводил меня просто ну, в тыловую часть. В тыловой части там уже э, машина медицинской помощи, но ну, вот она вывела нас, э, ну меня, вот сюда в Мариуполь. А здесь уже вот мне отказали помощь, делали операцию. Мой стан, ну не знаю, вообще-то прошусь бой обратно, но мне говорят, что надо пойти провериться там.